Мимо косых переулков, болот и скважин. Мимо витрин, любующихся нарциссов. Мимо пьянчуг, чей дьявольский облик страшен. Мимо бомжей, тиктокеров, чьих-то принцев. Мимо себя, угробившего The Future. Мимо мечты, утопленной в первом пункте. Мимо желания броситься камнем с кручи. Мимо советов, обратно себе засуньте. Мимо дементоров, коучей, бывших пассий. Мимо абьюзеров, куколок, Russian woman. Мимо всего, над чем даже Бог не властен. Мимо того, кто все это, блядь, придумал. Мимо дешевых и правильных. Мимо душных. Мимо уверенных в каждом своем решении. Мимо глядящих волком и мимо лучших. Эти ведь только себе придают значение. Мимо родных в нокауте болезни. Мимо ушедших безвременно в мир загробный. Мимо вмешательств с логикой их железной. Мимо депрессий, взрывающих в теле тромбы. Мимо молящих о помощи на коленках. Мимо детей, отправленных в дом малютки. Мимо бабуль, продающих цветы в подземках. Мимо часов, потерянных тщетно в сутках. Мимо беды и связанных с ней развалин. Мимо аварий, кризисов и потемок. Я бы прошла человеком из суперстали. Я бы прошла, не видя следов обломков, тонким чутьем в израненных жизнью душах, не разрешая сердцу такого дрифта. Но человек не должен быть равнодушен. Из равнодушия не существует лифта.